волшебство. Сейчас еще одну принесу плиточку. Вот принесла еще одну, но постараюсь успеть. Это такая тяжелая форма. Здесь у меня изразец. Пару секунд осталось буквально, но спешить не буду. Вот, и тяжело доставать, она такая очень прочная. Но мы все сделали круто. О, видите, как? Видите, как красота дается? Опа! Вот это да, правда? Вот это авторская моя плиточка, которую я лепила сама. Вот, это называется изразец для камина. На-на.